Земля хранит свои секреты святым молчанием веков. И тайной мудростью одета судьба святых ее сынов, чей дух еще не рожден был в царственном сиянии, чьи мысли пламенно летят туда, где только лишь свобода влечет к себе мир грустный взгляд. Земля, с ней связано так много, наш первый вздох и первый шаг, и наша радость встреча с Богом, и первый стон, и боль в глазах, и постоянный зов дороги, нектар любви и яд тревоги так странно смешаны в сердцах. А смысл святых ее преданий приправлен горечью страданий и силой слова, чье сияние горит, как в солнечных лучах. В ней быль уже прошедших дней волнует душу грустной песней и силой чувств, что часто в ней на миг замрет и вновь воскреснет. Их много, но одна из них стоит так живо перед взором, та песнь славных дней былых, когда сливались ночью горы, когда жемчужная роса просторы влагой покрыла и ярким серебром луна взошла и землю озарила. И кто-то там тогда стонал на той земле, земле избранной, и кто-то там тогда скрывал от всех свою больную рану. Тот стон не каждому знаком, но сердце нужно слышать в нем, как снова душу боль объяла, как память ярко рисовала родной шатер, и в нем всего 12, кроме одного сынов одних пред ним стоящих. Глаза опущены, молчат, а он в руках своих дрожащих, в крови изорванный наряд сжимает с пламенную болью. И долго, долго по раздроль летел его скорбящий крик. Тот страшный час, тот жуткий миг, огнем мучительных страданий не оставлял его сознание. Родного сына нежный лик, спокойный взор и темный волос, улыбка и приятный голос не оставлял его. Всегда он вспоминал его слова, стоя бессонными ночами, глядя усталыми очами куда-то в звездной выси даль. Свою тоску, свою печаль он скрыл от всех во свете дня, от всех, но лишь не от себя. Земля, земля, свидетель горя и сторож тайных наших мук, что иногда в печальном зоре блеснет слезой случайной вдруг, на миг один исчезнут быстро, смахнет рука соленый след, но ночь прошла, и вот рассвет уже спешит в лазуре чистой, и чувством сладостным горя встречает солнце диск лучистый, людское сердце и земля. А там вдали уже раздались чуть слышно чьи-то голоса, то в дом отцовский возвращались его родные сыновья, стремясь закончить путь далекий. Вот поднялись на холм высокий, и там узрели, наконец, шатры, где их родной отец встречает мягко, как всегда, лишь вздрогнул глаз его слегка. Счастливым ли был путь ваш, дети? И старший сын тогда ответил: отец, в обратный путь домой мы сердцем радостным стремились. Сейчас стоим перед тобой, но знай, отец, мы возвратились к тебе не все. Взгляни на нас, взгляни и вспомни, как-то раз ты простонал совсем без силы, что мы сведем во мрак могилы твою печаль и седину, отец. Прости нам ту вину. Прости, отец, за зло обмана, за то, что правды горечь скрыв, за эту боль, за эту рану, отец, твой сын Иосиф жив. Одежда, что тогда в слезах была твоей душой узнана, его вели тогда в цепях по древним землям Ханаана. Когда утешиться о нем не мог ты в скорби великой, он был тогда уже рабом неволи проданный в Египте. И много времени спустя пробил тот час земного дня, ты помнишь голода начала, как нас звала и привлекала та утешительная вещь, что хлеб в земле Египта есть. Ты помнишь, как нас там сурово встречал начальник той земли и сделал так, чтоб все мы снова Вениамина взял пришли. Он встретил мягко нас потом и пригласил же всех в свой дом. Он был наряжен так богато, что в нем узнать родного брата мы не могли, но в дрожь нас бросил, когда на нашем языке он вскрикнул с болью: я Иосиф, жив ли отец, скажите мне? Отец, он плакал как ребенок, мы не могли прийти в себя, наш брат, наместник фараона.
рыдал, как малое дитя, как он смотрел на наши лица, с какой радостью живой. Взгляни, отец, вот колесницы прислал он с нами за тобой. Он ждет тебя и нас в столице. Сын смолкнул, завершив рассказ, что в сердце в силе длинных фраз входило сладостно и больно, как нежный свет в слепую тьму. И прозвучал ответ: довольно, увижу сына и умру. Земля — свидетель этой встречи, когда, наплакавшись вдвоем, водил отца, обняв за плечи, любимый сын в свой новый дом. От прежней скорби и разлуки у них один остался вздох, одна лишь мысль в певучем звуке: как ты велик и дивен, Бог. И зло из памяти стирая, вновь мир царил внутри семьи на все лета, о чем вещая, гласит нам память в наши дни. Святыня древнего сказания, земли и радость, и печаль, что иногда внутри сознания, волнуя души, манит вдаль, безмолвно говоря о том, что ждет нас необъятный дом за высотой небосвода, где Бог Отец наш даст свободу. Слава Богу.